Первый раз про голодание я узнал в 1991 году, когда прочитал книгу «Чудо голодания» Поля Брега. Мне тогда удивило, я вообще не знал, что, оказывается, можно не есть там, допустим, целый день, и тебе за это ничего не будет. И даже наоборот будет польза. Вообще, насколько я знаю, то можно голодать на воде до 40 дней. Люди без необратимых последствий голодают, И без воды там, до 7 дней ну 6 дней точно я знаю дали и я знаю очень много примеров там и когда-то тренер по боксу у меня был тоже там, дедушке было 75 лет он еще там в морской пехоте служил в 60-х годах в советского союза бил так что там качалась эта груша и он да он 35, там 38 дней голодал. Я часто к нему приходил на тренировки, он на голоде был, на, иногда на воде, иногда на сухом. Ну, сухой, понятно, тяжелее проходит. Вот, поэтому, ну, это очень большая польза, и, конечно, жалко, что наша медицина современная это не использует. Ну, даже по себе можно судить, вот если там, когда человек заболел, ему сразу не хочется есть, потому что организм переходит в такое состояние, и лучше не есть тогда, вот отказаться от еды, тогда быстрее происходит восстановление, потому что силы не тратятся на переваривание пищи ну, как ни странно, сила берется не, не из еды. Как бы, потому что, ну, а иначе, как человек, допустим, может 40 дней не есть. Он же силы где-то берет, берет целых 40 дней. Причем там, что интересно, после 5-6 дня, когда люди 40 дней голодают, там масса практически не уходит. То есть она там чуть идет сброс, а потом практически на месте. Как это объяснить, я не знаю, но такой факт. Так что голодайте, а билеты заказывайте на сайте Рубикон.